В этом видео мы разберем упражнения, которые помогут укрепить мышцы, формирующие тонус верхних дыхательных путей. Все упражнения мы разберем на модели. В некоторых случаях модель будет открывать широко рот. Когда вы будете выполнять упражнения самостоятельно, рот вам открывать не обязательно. Вы можете выполнять упражнения сразу вместе с нами. Мы покажем вам несколько повторов, чтобы вы лучше запомнили. Упражнение 1. Выполните круговое движение языком, не открывая рот. Повторите 5 раз в одну сторону и 5 раз в другую. Упражнение 2. Поместите кончик языка на твердое небо, сразу за верхними зубами. Надавите вверх и удерживайте в течение 5 секунд. Повторите 10 раз. Упражнение 3. Кончик языка располагаем на верхних зубах. Язык плотно прилегает к зубам. Оставляя язык в таком положении, плавно поворачиваем голову сначала направо, затем налево. Выполните 10 раз. Упражнение 4. Высуньте язык и попытайтесь коснуться кончика носа и удерживайте его в течение 10 секунд. Затем расслабьтесь. Доставать до носа не обязательно, мы лишь создаем намерение. Повторите это движение 10 раз. Упражнение 5. Высуньте язык и переместите его как можно дальше вправо и удерживайте в течение 10 секунд. Затем расслабьтесь. Повторите 10 раз. Упражнение 6. Высуньте язык и переместите его как можно дальше влево и удерживайте в течение 10 секунд. Затем расслабьтесь. Повторить нужно 10 раз. Несмотря на то, что упражнения кажутся очень простыми, первое время их будет выполнять довольно сложно. И не удивляйтесь, если ваши мышцы будут болеть и немного трястись. Упражнение 7. Щелкните языком по небу. Помните, как в детском саду изображали лошадку? Но мы не щелкаем громко, а стараемся не отрывать кончик языка от верхнего неба. Из-за этого звук будет слегка различимый, приглушенный. Повторяем 5 секунд, делаем перерыв, а затем еще 10 раз. Упражнение 8. Расположите мизинец под нижней губой. Высуньте язык и попытайтесь как будто обнять языком палец. Удержите на 10 секунд. Повторите 10 раз. Упражнение 9. Несколько раз плавно откройте рот на вдохе, на выдохе закройте. Затем поменяйте дыхание. Открываем рот на выдохе, на вдохе закрываем. Обратите внимание, чтобы челюсть не смещалась в стороны. Затем берем руки в замок. Помещаем под подбородок, слегка надавливая на него. Постепенно открываем рот, продолжая оказывать сопротивление руками. Повторяем так 10 раз. Чтобы мышцы на фоне нагрузки были не только сильными, но и эластичными, завершим движение, с которого мы начинали упражнение. Несколько раз плавно откройте рот на вдохе, на выдохе закройте. Затем поменяйте дыхание. Открываем рот на выдохе, на вдохе закрываем. Повторите так пару раз.
На этом наш комплекс упражнений закончен. Вы отлично поработали.